Сколько вы Всего. получали заработным платом за прохождение службы? 15 тысяч рублей. 15 000. 15 000. Кто знает, что случилось с тем участком, где вы стояли на позициях при отходе? Его э, артиллерия разбила. Ну. Какая, артиллерия? Какая артиллерия? Донецкая. Какая артиллерия? Донецкая. ваша же? Ну, ну Донецкая артиллерия. Да. Ну, 9 й полк, правильно? Вы все в девятом полку да. служили. То есть вы поняли, что во время вашего отхода по вам же и насыпали? Да. Что вы можете по этому поводу сказать? Ну, слова глубокое разочарование. Как вам относятся представители Российской Федерации, которые занимают руководящие посты? Как животные. Ну, уж видите сами, что кинули так на произвол. По заработной плате вас обманывают? Я не получал еще Я тоже не получал. Вы как считаете? Обмануть везде. Да. И во всем. Юрий Анатольевич Прожил. Родился в городе Шахтер, в Донецкой области. В ряды ДНР. Вступил 23 марта. 23 марта служил 9 полк, 2 батальон, 5 рота, 2-й взвод, первое отделение. Служил гран... гранатометчиком. Был взят, плен, да, как я не знаю. Были задания в Ленинском возле деревни Ленинская на высоте. Стояли, было командование дало приказ смотреть за вперед стоящей тропой, были посадкой, в случае передвижения докладывать им и открывать огонь на поражение. Я Шевель Виталий Геннадьевич родился 6 января 1995 года рождения. Родился и проживаю в городе Донец. Вступил в ряды армии ДНР 16 марта, 18 марта 2016 года. На должность рядового. После поставили командирное отделение. Был взят в плен 27 июня 2016 Меня Сергей Николаевич. Родился в город, городе Енакиево. 1967 -го года рождения. В армию ДНР вступил 10 июня 2016 -го года. При... Находясь на высотке, был взят в плен в 27 июня вооруженными силами в ну, Украине. Дальше. Ядерного Роман Николаевич э, родился 8 января 1980 года, рождение Киевской СССР в городе Фронта. Проживаю в Донецкой области города Кировска, э, улица Теодальной, 87. вступил в ряды 27 мая 2016 года. был приказ поселке Ленинская занять высоту и окопаться, держать оборону в случае наступления ВСУ Украины. Я Горбушка Антон Николаевич родился 7 сентября 1978 года, уроженец города Донецка, вступил в ряды в армии ДНР 15 марта 2016 года. Была получена боевая задача окопаться, укрепиться. В поселке Ленинская на украинских позициях. Я Вантула Валентин Викторович, 4 11 год рождения. В армии ДНР пошел 5 марта 2016 года. Нахожусь на Новозовский на район, на село Красноармейское. Вот. Командиры поставили задачу села Ленинская окопаться на на высотке и держать оборону против сил ВСУ. Я-то Алексей Павлович. 28, 28 числа 20, 28 октября 1980 года рождения, уроженец города Шахтерска, Донецкой области. В ряды ДНР вступил 23 марта 2016 года. При боевой задаче в селе, селе Ленинская наша задача была занять высоту, блин, накопаться и вести наблюдение. В случае продвижения врага открывать огонь на поражение. 23 7 июля 2016, июля 2016, 2016 года был взят, взят в плен вооруженными силами Украины. Я Андреевский Руслан Олегович, родился 23 ноября 1988 года. Проживал в Луганской области, город Свердловск. Вступил в ряды ДНР 16, 15 марта 2016 года. Был взят в плен Украинскими силами, Украинскими вооруженными силами 27 июня Сейчас Дальше. вы 12. Вэпод 12. Тоха. Киргиз. Вэпод